Внимательнее относитесь к тому, что кто-то постучался в вашу дверь. Вы открыли дверь, а там никого нет. Вы заведомо впустили беду в свой дом. Это не означает и не предвещает ничего хорошего. Особенно будьте внимательны, когда в вашем доме тяжело больной человек. Возможно, пришли за ним. Если же таких нет, значит вы впустили определенные негативные последствия в ваш дом. И, скорее всего, пришли за кем-то. Забрать человека. Это не означает, что в дом приносится благополучие, удача и счастье. Особенно будьте внимательны к стукам в ночное время. Если в ночное время вы открываете дверь после стука и там никого нет, знайте, вы впустили беду в свой дом. Будьте внимательны.